Всем привет! Сегодня хотела показать холодильник от фирмы LG. Класс энергопотребления у данного холодильника А. Очень удобные ручки на дверцах прикреплены. Ручки могут менять сторону прикручивания. Можно справа, можно слева холодильника. Зависит от того, где он у вас стоит. Удобные вместительные лотки сбоку и большие вместительные полочки стеклянные. Есть регулятор холода в самом холодильнике, в основном отсеке, лампочка, подсветка и регулятор температуры в морозильной камере, также режим отпуск. Очень удобно, меньше энергопотребления, энергозатраты будут, когда вы не пользуетесь долгое время холодильником. Большая вместительная морозильная камера, хороший холодильник, очень мне понравился.